Итак, у всех, кто смотрел там, да, видео, в общем, проблема была. Мотоцикл ТТР-250, двигатель 166 ФММ. В общем, на холостом был стук, ну, непонятный какой-то стук, такой звонкий. Думал сначала палец, потом форумы почитал, говорят, цепь. Вскрывал крышку, смотрел, цепь, вроде как метки совпадают. Ну, и так по состоянию она, в принципе, ну, нормальное состояние, она не растянута особо, то есть метки совпадают, натяжитель, то есть не полностью выдвинут. Ну, думаю, разберу, посмотрю. Ну, мало того, что еще было подозрение на распредвал, мало того, что вот крышка, вот в крышке есть выемка специальная, вот она совмещается с вот этим отверстием. Здесь по шпильке поступает смазка, ну и в распредвал попадает вот отсюда, и, соответственно, смазывает кулачки. Ну, это ладно. То, что она была забита герметиком сверху, то есть там половина масла не попадала, ладно, здесь есть отверстие, может быть, что-то там попадало, как бы особо износа нету. Первое, что обратил внимание, конечно, сначала думал, сниму только голову, посмотрю, что, ну, я не знаю вообще это, как он еще у меня заводился, и непонятно, в общем, не знаю, видно, не видно, сейчас попробую показать. Зазор, не знаю, не видно, да? Вот так покажу на свет. Вот так вот поршень там себя чувствует. Вон его можно по всей, по всей окружности просмотреть, кроме низа, вот, да, прижимается, я не знаю, там миллиметр, наверное, ну спичка точно залезет. То есть и есть подозрение, что вот он, этот звук, вот это, скорее всего, вот на холостом он стучит. Газ даешь, то есть, видимо, под нагрузкой он переставал стучать. Вот сейчас разобрал. Поршень, в принципе, целый. Особой, ну, как бы по нему не видно, что он изношен. Такое ощущение, что его просто поставили, сюда уже меняли и поставили просто такой же, как стоял, не ремонтный, может быть, даже и вообще, не знаю, меньше. В принципе, цилиндр нормальный, но выработка есть. Пальцем чувствуется, что вот где кольца ходят, да, особенно вот в этом месте, вот здесь прям чувствуется выступ. С одной стороны, в принципе, с трех сторон нормально. Вот, видимо, за счет того, что он болтался, он там немножко себе сожрал. Но это ладно, не самое страшное. Поршень там 600 рублей стоит. Вот что меня расстроило. Это вот этот звук. То есть коленвал стучит. Не сильно, конечно, у него, но в некоторых положениях сильнее, в некоторых нет. Не знаю, вот коленвал не хочется менять. Не в том плане, что там денег жалко, да, а в том плане, что не хочется разбирать весь мотор, потом опять его собирать. В общем, скорее всего, попробую поменять поршень, расточить цилиндр под ремонтный размер. И тоже не знаю, вроде бы смотрел в интернете и как бы растачивают, но тут гильза очень тонкая какая-то, вот непонятно, вот даже вот в этом месте, если посмотреть, то ли на всю это идет, то есть такой паз, на всю гильзу, на всю длину, то ли это сверху просто такой наплыв непонятный. Не знаю, возможно расточить его, может быть он уже был расточен, непонятно, короче, пока что. Ну, в общем, скорее всего, стук был в поршне. Палец, кстати, хоть он и изношенный, сейчас где-то я его, сейчас не, вот он палец, он чувствуется, что у него выработка вот здесь есть, вот именно где он в шейке шатуна ходит, вот в этом месте, вот где отполировано. Вот здесь по краям есть, чувствуются такие наплывы, то есть выработка есть, но он не стучал. То есть как бы плотно сидел, а вот поршень болтался, и это, ну это просто вообще, я не знаю. По юбке, кстати, особо-то не болтается, ну, да и тоже люфтит, в принципе. Ну вот, конечно, где вот верхняя часть поршня, она вот в верхнем положении люфтит ужасно. Сейчас вот ее не удержишь, то есть она туда просто проваливается. А вот чуть ниже, где уже выработка, да, как бы эллипс создался, там вообще, ну просто хана. Так что, думаю, для начала замена поршня
и потом посмотрим, что получится из этого.